получили возможность выполнять новые операции, которые раньше в городе Дружковка не выполнялись. Вот. И если можно, я несколько слов скажу. Это операции на щитовидной железе, это операции при грыжах живота, диафрагмальных грыжах, там, пупочных грыжах, паховых грыжах, лапароскопическим методом из проколов, без разрезов, с использованием специальных методик, сетчатых протезов, степлеров грыжевых и так далее. Это операции на желчных путях, это удаление желчного пузыря с камнями, также лапароскопические, из четырех проколов из дырочек. Это операции на широкое применение операции на толстой кишке. Вот это операция с использованием лазера в малой брекетологии. Это лечение геморроя, это трещины наружных. Вот это э, использование лазера в э, лечении варикозной болезни вен нижних конечностей и венозной недостаточности, в том числе с трофическими нарушениями. Вот это малоинвазивная методика, которая позволяет пациенту фактически без госпитализации его длительной выполнить. Ну, Практически в амбулаторных условиях, да, то есть под контролем УЗИ вводится световод лазерный, просвет вены, коагулируется, и пациент буквально через 2 часа после операции он может уходить домой. Насчет оплаты, эти вот ваши услуги, да? а, ну, стоимость этих услуг, на что люди могут рассчитывать? Это нужно насмотреть, мы приобретаем необходимый расходный материал. Как бы мы все это ему говорим, озвучиваем, если человек в состоянии приобрести мы это используем. В зависимости от ситуации. Да, да. ну, как у стоматолога, да. да. Угу. Ломба такая, там или протезы зубные такие, там, оплачивают, и мы приобретаем Донецкий угу. национальный медицинский университет, который переехал в базу, его в городе Краматорске. Угу. Базой кафедры хирургии, моей в моей частности, и Павла Фармановича, которого вы брали интервью ранее, это общая хирургия и урология, плюс кафедра внутренней медицины, база находится здесь у вас на территории центральной городской больницы. Студенты приезжают сюда, привозят транспорт, спасибо также руководству Медуниверситета, то есть доставка студентов сюда на занятия и их отвозят обратно в город Краматорск. В среднем сейчас мы достигли уровня около 6. Где-то лапароскопических операций, это либо желчекаменная болезнь, либо грыжи паховые, вентральные. Плюс где-то около порядка 5 это лечение варикоза нижних конечностей лазером и в лечение геморроя. Прошел ряд операций пластической хирургии. Это абдоминопластики, блефоропластики, микротии уха были у нас, плюс лифтинг лица.